Na verdade, é uma pergunta dentro de dois, né? Primeiro, se a unidade, que era um regimento especial do exército ucraniano, recebeu treinamento militar ocidental, ou a doutrina ainda era fortemente ligada à Federação Russa, e se ele confirma que o exército ucraniano era o segundo maior da Europa no início da guerra com a Rússia, com a maior quantidade de tanques depois da Rússia, maior número de brigadas de defesa aérea, enfim, se era realmente uma máquina militar poderosa conforme nossos estudos. Então, a segunda pergunta, se era de verdade o segundo maior exército na Europa. Isso. E a primeira... Se o treinamento militar dele foi já com forte influência ocidental ou ainda tinha inspiração russa e soviética? Em que momento? Não, quando ele começou, quando ele foi treinado. Quando ele mesmo? Uhum. O Vlad, começou, quando ele foi mobilizado, se ele... Когда вы были мобилизованы, вот ваша подготовка, которую вы получили, это было все еще в таком, это была советская школа, или уже там чувствовалось западное влияние? И насколько это правда или ложь, или миф, что на момент начала боевых действий украинская армия была второй по своему размеру и подготовленности в Европе. Так ли это? Я вспомнил, что хотел сказать в прошлый раз, поэтому сейчас быстренько дополню. Я хотел сказать, что для многих солдат, для многих военных война представлялась не как какая-то межидеологическая или русофобская, да, против русских именно. Она представлялась как народная, освободительная, что ли, за свою землю, то есть от вторжения русских. Это так представлялось очень многим. То есть люди представляли, что на их территорию совершено вторжение и надо с ним бороться. Я просто хотел сказать, что изначально не было мотивов в большинстве именно каких-то русофобских, там, неонацистских и так далее. Это важное замечание. Когда их не было? В самом начале, я имею в виду, в самом начале. У большинства военных, я настаиваю, военных. Мы от какого начала говорим? Я просто уже... 14º god, 15º, 14º. Bom, e falando de 2014 e 2015, a russofobia entre os militares ucranianos não era tão comum. Então esse aspecto ideológico de ódio aos russos, naquele momento, pelo menos no exército ucraniano, não era tão sensível. Era aquilo que Vlad queria dizer, mas depois esqueceu. Agora lembrou и disse. Agora vai responder as suas perguntas. Давайте теперь ответим. Да, по поводу того, насколько она была большая и подготовленная, мне тяжело судить, я этим не интересовался, если честно. Но я что-то сомневаюсь в этом, потому что украинская армия претерпела ряд реформ не совсем, ну скажем так, удачных. И вообще служба в украинской армии была, наверное, очень непрестижным делом, очень непрестижным. Ну и как бы армия была в плачевном состоянии. Я считаю, что она была не боеспособна с моей точки зрения, за исключением нескольких подразделений там, специальных. А в целом она была не boispособna. Sobre a força e a preparação do exército ucraniano, essa segunda parte da pergunta, não tenho dados mesmo qualificativos, não posso responder assim, baseando nos dados, mas a minha própria impressão foi que não era assim. O exército ucraniano, no início da guerra, quer dizer, no início de todos esses processos, em 2014, era um exército completamente degradado. A profissão militar na Ucrânia não tinha nenhum prestígio. Bom, não era capaz para combater, na minha opinião. Но нужно отметить, что затем она довольно быстро нарастила свою боеспособность. Mas depois, bastante rápido, conseguiu melhorar e fortalecer a sua capacidade para combate. По поводу подготовки. Подготовка все-таки, ну, с моей точки зрения, опять же, субъективной, и это такой очень личный опыт. Насколько я могу судить,
какого-либо единого стандарта системного в подготовке вооруженных сил не было. Это зачастую было очень таким индивидуальным делом, которое отдавалось на уровень той учебки, куда ты попадал, если ты туда попадал. Это, в принципе, иногда могло иметь оттенки каких-то современных тактических приемов, которые преподавались. То есть там какие-то современные стрелковые стойки, какая-то там, допустим, тактическая медицина современная относительно. А с другой стороны, это все было организовано по еще советским стандартам. Но было организовано, будем прямо говорить, не очень хорошо. Не очень хорошо. Зачастую подготовка могла вообще не проводиться, и людей очень быстро отправляли там на передовую или прямо в часть. То есть со временем, году так к 2016-му, всех солдат начали прогонять через учебку. И это стало уже прямо обязательным. Но до этого все было очень в разнобой. Bom, no início, como posso dizer pela minha própria experiência, o treinamento deixava a desejar. E não se pode dizer que havia um certo estilo como soviético ou europeu. E às vezes ensinavam algo moderno, algumas abordagens ou alguns elementos táticos, ou por exemplo medicina tática moderna. Mas a organização do próprio treinamento dependia em muitos casos da situação concreta, dependia muito do chefe dessa divisão, desse batalhão, então dependia do fator pessoal. E, enfim, a organização, na sua grande maioria, no início era bastante assim de padrão soviético, mas não posso dizer que existia um padrão geral para todos. Cada um fazia ao jeito dele. Были подразделения, которые прямо очень хорошо подготавливались, такие как Азов или какие-нибудь там спецподразделения. Там подготовка была на уровне, но это скорее единичные такие. Havia casos separados de bom treinamento. Por exemplo, no caso de Azov, lá o treinamento era bom. Ou, por exemplo, algumas subdivisões de forças especiais. Ali também o treinamento era bom. Mas, na sua grande maioria, deixava a desejar.